Всем привет! Меня зовут Люба, вы на моем канале о вязании. Сегодня мы вяжем маленькую сумочку для телефона. Очень популярный и очень модный аксессуар. Для вязания нам понадобится всего 50 граммов полиэфирного шнура Caramel Baby. Характеристики этого шнура. Здесь толщина нити 2 миллиметра, шнур тоненький. Вот такой он тоненький. Длина нити 200 метров, вес одного мотка примерно 150 граммов. Еще раз повторюсь, мне понадобилось ровно 50 граммов на небольшую сумочку и даже на ручку 65 сантиметров. Я вязала из цвета Caramel Baby Velvet, артикул 5656. Для вязания основного полотна я взяла крючок 3 миллиметра, вот он с правой стороны. Для вязания ручки я взяла крючок 2 миллиметра, так как у меня есть крючок 2 в одном, то есть у меня один крючок. Также вам понадобится в качестве замочка вот такие кнопочки, либо можно использовать магнитные кнопки на ваше усмотрение, что вам больше нравится. Ножницы обязательно, сантиметровая лента, возможно, вам тоже может пригодиться. И также вы можете вместо ручки вязаной взять кожаную ручку. Ссылку на интернет-магазин Пряжа Центр я оставлю в описании к этому видео. Переходите и выбирайте необходимые вам материалы для творчества. И прежде чем мы начнем вязать, не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на мой канал. Приступим к работе. Свою сумочку я уже связала, и для образца я возьму хлопковый шнур тоже 2 миллиметра. Для начала вязания нам необходимо связать основание, небольшое овальное донышко для нашей миниатюрной сумочки. Для этого, итак, для размера нашей сумочки нам необходимо набрать такое количество столбиков, петель, чтобы вот эта вот длина кончика равнялась примерно 4 необходимые вам длины. Я оставила примерно 50-60 сантиметров, особо вымерять ничего не нужно. Свободный кончик у меня находится на указательном пальце, рабочая нить у меня отходит от большого пальца. Вязать я буду крючком 3 миллиметра. Делаем первую петлю и кончиком вывязываем первую петлю. Она у нас тоже будет в работе, то есть мы ее сильно не затягиваем. Кончиком, который находится у нас сверху, мы делаем накид на крючок сзади наперед. Рабочей нитью мы провязываем 2 петли на крючке. Получается вторая петля, второй столбик, накид кончиком, третий столбик. Таких столбиков нам нужно связать 18. 3 у нас уже есть и еще 15. 4, 5, 6. Полностью готова у нас центральная часть овала. Получился вот такой шнурок. Сейчас нам нужно вставить крючок во вторую петлю от крючка. 1, 2. Во вторую косичку плюс задняя перемычка изнаночная. Более подробно вы можете посмотреть в моем видео «Идеальный овал». Первый столбик готов. Далее в следующую косичку и за заднюю перемычку вяжем также столбик без накида. И так до конца этого шнурка. Мы дошли до конца, и сейчас вот в эту самую первую петлю, которую мы не затягивали, в нее мы провязываем 3 столбика без накида. 1, 2 и сюда же третий столбик. То есть мы разворачиваемся на вторую половину основания нашего овала. Далее в основании столбиков на противоположной стороне мы будем сейчас вязать также по столбику без накида. Итак, вот у нас идет первый столбик. Сюда мы вяжем в основании этого столбика столбик без накида. И так вяжем до конца ряда. Таким способом получается идеальный овал без отверстий в центре и с уплотненным центром, то есть его ничем не нужно будет укреплять.
Дошли мы до конца ряда, и сейчас вяжем последний столбик в самый первый столбик, который мы вязали. То есть мы вяжем, получается, третий столбик. Все, и у нас по округлым частям овала по 3 столбика в один. Вот он, 1, 2, 3. Готово. Находим самую первую косичку, отходящую от первого столбика. Вот она. Под нее вставляем крючок и вяжем соединительную петлю вот с этой петлей. Готово. И вяжем воздушную петлю. Мы сейчас переходим к вязанию стенок и основному узору. И мы отступаем 3 петли от вот этой, от этого столбика. 1, 2, 3. И вяжем сюда пучок из 5 столбиков с накидом. Вот в эту, под эту косичку. 1, сюда же 2, 3, 4 и последний 5. 2, 4, 5. Далее отступаем от основания вот этого пучка также 3 петли. 1, 2, 3. И под третью косичку мы вяжем столбик без накида. 1, 2, 3. Вот сюда. Столбик без накида. И повторяем. Отступаем 3 петли в третью. 1, 2, 3. Мы вяжем пучок из 5 столбиков с одним накидом. 2, 3, 4 и 5. Сюда же отступаем 3 петли. 1, 2, 3. Сюда вяжем столбик без накида. Вот такой узор получается. И таким образом мы вяжем по всей окружности овала. Довязали наш первый ряд стенок до конца, и осталось у нас как раз 3 петли после вот этого пучка. 1, 2, 3, откуда у нас выходит вот эта вот петля, самый первый столбик, и мы делаем соединительную петлю в центр. Вот таким образом. Все, мы довязали первый ряд. И сейчас там, где у нас была вот это одиночный столбик без накидов, сюда мы будем провязывать пучок из 5, а в центр пучка из 5 1 столбик. Итак, делаем заменитель первого столбика с накидом. Накид, и сюда же под вот эту вот косичку мы провязываем еще 2 столбика с накидом. Пока что мы формируем пучок из 3. В конце этого ряда мы его довяжем. Отступаем 3, 1, 2, 3. Получается по центру вот у нас находится столбик пучка из 5, над ним мы вяжем столбик без накида. Отступаем также 3 петли. 1, 2, 3. В третью, вот где у нас одиночный столбик, над ним мы вяжем пучок из 5 столбиков с накидом. 2. 3. 4 и 5. И продолжаем вязать. Отступаем 3 петли. 1, 2, 3. Над центральным столбиком вяжем столбик без накида. 1, 2, 3. Над столбиком без накида пучок из 5 столбиков с накидом. То есть тут даже особо отсчитывать не нужно. И так уже видно без подсчетов, куда нам нужно провязать одиночный столбик без накида, либо пучок из 5. 4 и сюда же 5. Вяжется эта сумочка очень-очень быстро и просто. В центральный столбик без накида, и так до конца ряда. Я довязала до конца ряда. Вот у меня осталось 1, 2 и как раз вот он третий
столбик, куда мы будем сейчас вязать еще 2 столбика с накидом. Накид делаем. И сюда же, откуда у нас выходит пучок из 3, мы довязываем еще 2 столбика. Раз. И сюда же второй. Все, и находим верхушку нашего первого столбика с накидом, то есть у нас как бы заменитель. Вот они, цепочка из воздушных петель, и делаем соединительную петлю. Второй ряд нашей сумочки готов, и собственно мы сейчас повторяем из ряда в ряд чередование нашего узора. То есть узор достаточно прост в исполнении. Все, мы, получается, остановились над центральной столбиком с накидом. Раз, два, три, как раз. И делаем сюда столбик без накида, то есть имитацию. Далее мы делаем накид, отсчитываем 3 петли. Раз, два, три. Вот она. Над одиночной петлей мы снова вяжем пучок из 5. То есть повторяется все то же самое. Единственный способ соединения рядов. Сначала мы будем присоединяться к одиночному столбику с накидом. Вот в этом случае в третьем ряду вот у нас одиночный столбик. Во втором, получается в четвертом ряду, мы сначала начинать будем вязать пучок из 5. Сначала 3 столбика провяжем. Присоединяться будем таким способом, как во втором ряду только что мы делали. Провязываем 2 столбика с накидом и присоединяемся вот к первому вот этому заменителю столбика. Такая красотка получается. Она получается достаточно мягкая. Вот из полиэфирного шнура хорошо тянется. Сюда у меня входит телефон, паспорт, даже помада и ключи. То есть, несмотря на ее такой столь миниатюрный размер, она достаточно вместительная. Итак, по размерам. Ширина сумочки примерно 10,5 сантиметров. Высота получается 17. И длина ручки. Так, сейчас измерю половинку ручки. Длина ручки в целом у нас получается примерно 32 сантиметра, то есть 1,5, то есть это где-то 64-65 сантиметров. Когда она у меня была еще не прикреплена вот сюда, она у меня была 65 сантиметров. Ручку я вязала по своему мастер-классу. Ссылку на него я оставлю в описании к видео. Мне кажется, очень удачная ручка получилась для этой сумочки. Она получается плоская, небольшая, то есть она не толстая. Вот такая вот красоточка получилась. Сейчас я отрежу остаток нити. Еще раз повторюсь, у меня ушло полиэфирного шнура всего 50 грамм вместе с ручкой. Итак, отрезаем ненужную часть нити. Так как это полиэфирный шнур, не забываем его подпалить, оплавить кончики. Будьте аккуратны, плавится он очень быстро. Все, и лишний шнур мы его убираем. Кончик закрепляем и прячем с изнаночной стороны нашей сумочки. Отверстие незначительное, то есть что-либо оттуда не выпадет. В качестве замочка я предлагаю вот такой небольшой хлястик. У меня есть. И вот так вот мы его пришиваем. Здесь есть отверстие для того, чтобы пришить нашу кнопочку. Вот в таком виде милая сумочка получилась. Сейчас покажу, как можно связать ручку для сумки. Вот на моем образце. Буду отрезать здесь нить. Вот, к примеру, у нас идет серединка. То есть вот, к примеру, у нас идет боковинка нашей сумочки. Мы вяжем, берем крючок 2 миллиметра. Потому что все равно вязаная ручка, она хоть и практически нерастяжима, но все равно под весом сумки она будет немного вытягиваться. В самый центр нам нужно провязать 3 столбика. Так. Либо набираем 3 петли, либо присоединяемся сразу. Раз, 2 и 3.
прикрепились. Вот этот кончик, получается, мы его подвяжем и спрячем с изнаночной стороны. Делаем разворот налево и вставляем крючок, получается, во вторую косичку от крючка. Раз, два, вот сюда. Под обе половинки косички вяжем столбик. И далее еще вяжем один столбик под следующую косичку. Разворачиваем также вязание влево. Далее вставляем крючок также во вторую косичку, под вторую косичку. Вот она. Вяжем столбик. И сейчас мы будем постоянно вот под эту как бы дужку и под следующую, вот она двойная, справа налево будем вставлять крючок и вязать столбик без накида. Повернули налево вязание. Раз, и под вот эту двойную как бы дужку, перемычку. И все. И так до конца необходимую длину мы вяжем ручки и присоединяемся. Вот она, ручка получается. И присоединяемся, соответственно, ко второй боковинке сумки. Все очень быстро и просто. Сумочку, если вязать из тоненького шнура, вы свяжете буквально за один вечер, может быть, даже за несколько часов. Если этот видеоурок вам понравился, такая модель сумочки вам тоже приглянулась, обязательно подпишитесь на мой канал, поставьте лайк этому видео и до встречи в новых видео. Пока-пока!